Так, всем снова привет. Опять очередное включение. Идут плей-оффы юниорского женского ветеранского. Нам сейчас интересен юниорский разряд. Рядом с мной сидит Миша Спиваковский. Миша, здравствуй. Привет всем. Будет пару вопросов. С нашим Германом Фокином играет украинское привет. дарование Роман Игнатенко. Да? Он... Очень похоже, что это он. Похоже, что это он. Так. надпись на майке доказывает это, что он ваш лишний раз, и что это Игнатенко. Скажи, пожалуйста, какие у него есть перспективы обыграть Германа Фокина, как ну, он хорошо. готов морально и физически, как учитывая, ты думаешь? Учитывая, что сейчас счет 2 в пользу Германа, перспективы вырисовываются слабовато. Вообще еще он, к сожалению, не очень хорошо выполняет установки, которые я ему дал до игры. Конечно, сейчас легко было бы сказать, что если бы он их заполнял, он бы об этом Но я не уверен в этом, но по крайней мере немножко другие были бы счета, и шансов было бы больше. И, в принципе, в последней игре он в большей степени реализовывал все эти установки. Поэтому, в принципе, почти до овертайма дотянул. И, если, он, если он сейчас э, еще больше увеличит процент дисциплины в своей игре, то, может быть хотя бы одну партию ему удастся выиграть. Ну, он пока по уровню опыта и понимания игры, конечно, далеко не на германском уровне, поскольку Герман спорингуется с чемпионом Европы и рискнул сделать прогноз будущим чемпионом мира, а Рома пока спарингуется с своим папой. Вот и вся разница, В общем, кроме не хватает только опыта, да, а так он, в принципе, психологически ну, устойчивый. Не понимаешь, он... нет, для психологической устойчивости тоже пока тоже не мне, приходится да? говорить, ему волнуется. 13 лет. Да, он очень волнуется. Мне кажется, он больше думает о том, какой рейтинг он получит после этого турнира. Я даже боюсь, что он его сейчас считает в уме прямо во время игры. И это ему мешает. Женя Левданский в его возрасте был, я считаю, Закинзу. чуть более, более психологически сильным и крепким игроком. Ясно. Так, ну тогда следующий вопрос. Завтра будет личный. Хочу у тебя узнать, какие у тебя установки на турнир? Какое место планируешь занять или куда попасть? Готов ли ты сам физически? Готовился ли ты к турниру основательно? Ну, значит, ну вроде. Задачи, в принципе, я посейн 15 и было бы глупо ставить какие-то иные задачи, кроме как попадания в плей-офф. Ну, Тем более, плей-офф расширили до 24 игроков. И, в общем-то, задачи я озвучивал. Что касается моей готовности, то я немножко под конец сезона Подустал немножко от хоккея, поскольку в Украине все турниры превратились в такую повинность. То есть надо прийти, забрать медаль и уйти. Медаль, причем только одного достоинства. И свежих идей было в конце сезона мало, а я немножко утомился. Но вот за неделю до, до сегодняшнего дня я поехал в Мариуполь, позанимался с ребятами, с высшим кораблем. Можно его показать друзьям. Леша, вот. вот это Скажи вот. Скажи привет. Молодец. Это супер перспективный матч. И а -а -а. У него, как минимум, не меньше перспектив, чем Рома. -а -а. если даже кое-чем не больше. Если не перестанет заниматься, то у -у -у. скоро уйдет на уровень Максим Борисенко. Если, если начнет заниматься. Это, Значит, он, это, он, а, не это он не занимается. Это он не занимается. И это такие результаты, результаты уже показывают. Результаты. Вот качество игры местами вот. поэтому еще конечно честно говоря немножко сегодня сильно потратил себя на всех остальных и продолжаю это делать сейчас я первый выбран капитаном, и раньше эти функции выполняли другие люди у нас угу. я сильно вкладываюсь в то что происходит и даже волнуюсь как бы не, там, не перегореть и не заболеть потому что завтра энергии очень много понадобится очень много матчей и еще в команде играть поэтому повышенной ответственностью. Тогда ну, еще ну, пару вопросов в... по организации что скажешь есть плюсы минусы что понравилось что нет мне кажется в целом немножко температурный режим тут подкачал ну, холодновато причем не только на улице но и тоже вот, типа в зале холодной вот Вика Населевская, она простудилась игралась с простудой отпаиваемся с ее лекарствами угу. вот немножко может быть не мешало бы как-то вот подтянуть вот этот момент во всем остальном но есть один главный недостаток мне кажется который все низкие столы да они мне кажется, на самом нижнем пороге допустимого, если 70 сантиметров есть. Миш, подожди, почему один? А как же обед? Разве да, это про... не недостаток? Это уже издержки производства. Я только что был на ужине, и про обед... Ужин немножко скрасил. Про обед уже забыл. Ужин скрасил впечатление от обеда. Пока в остальном мне общем то все нравится. Норвежцы молодцы. Подарки сделали, футболочки, какие-то напульсники. Ну, что делать? Столы уже не увеличишь, к сожалению. Ну тогда еще вопрос, как ты думаешь, как ваша сборная выступит завтра в целом? Ты... У нас очень неровный состав, понятно, что он абсолютно не оптимален. И я думаю, что в Харькове через год из этой пятерки, которая завтра будет играть, наверное, будет стоять только тем ты. Тем человека... Нет. Я думаю, что Рома точно будет стоять. Надеюсь, что и Леша будет стоять. Но я скажу честно, мы можем зацепиться даже с Чехами, но мы можем проиграть. Я думаю, и словакам, и дувай, даже при дувай. плохом раскладе, и венграм. И я даже не знаю, с кем нам будет легко завтра. Потому что абсолютно непонятно чего ожидать. У нас ну, недалеко не первый состав. Атмосфера отличная. Но топовых игроков некоторых нету хотя бы еще был бы Женя Левданский. Да, вопрос сказал. по Жене Левданскому. Он является первым игроком украинской сборной. Почему он не приехал, он не смог, у него учеба Мне или что? Очень он... тяжелый период в... в первом учебном году в Чехии. Он учится в городе Барно. И от этого, от этой сессии полностью зависит его будущее вообще в жизни, наверное. Поэтому надо было расставлять приоритеты. Мы с ним сегодня были на связи, в скайпе он передал всем привет, болеет тут за тех, кого mm -hmm. болеет. Ну, к сожалению, это был его последний шанс выиграть <сос> медаль. <сос> медальный чемпионат Европы в юниорском разряде. Конечно, если бы он был, я думаю, что мы сегодня бы зацепили бы, возможно, даже медали и в юниорах. Они вдвоем обыграли Чехию. Вот эти два мальчика. Еще Вика Запорожец сыграла, Ну, вот, они добыли все очки в этом матче. Я думаю, что в следующем Может, будет прекрасный было... стимул, потому uh -huh. что чемпионат дома от него будет очень много ждать. И я хочу напомнить, что в этом году Женя Левданский завоевал третье место в общем зачете мирового тура. Ничего себе. Он получит, Надо наверное, какой-то какой, -то, какой -то специальный трофей. Так что, конечно, он остается нашим лучшим игроком, и жаль, что его нет. А настроение в коллективе вообще как? Положительно, отрицательно? Есть какие-то конфликты, нет? Или у вас все дружно, как всегда? Ну, по крайней мере, в этом, в этом составе у нас все люди очень адекватные и приятные отношения друг с другом. Вот. Я не хочу сказать, что они могли бы быть другими в другом составе, но там была бы химия в коллективе. Другая. Это Вика Ларичева пропустила гол на последних секундах. Сейчас сыграется, она может, она боец. Будем за нее болеть. Чемпионка Европы сейчас выключится. Ну тогда еще один вопрос. Прогнозы на командный турнир сделаешь какие-нибудь на основной командный турнир. Безусловно, Россия фаворит безо всяких там за и против. В финале я вижу, наверное, все-таки шведов. Поскольку у Латышей тоже нету. слабовато состав. Лотышей нету. Матиса, Матиса Саулитиса. И даже Франится. я сегодня не слышал, что может не приехать сетгар Саулитис. А он должен, да, он приехать. Он должен быть, но, но неизвестно будет ли. В общем, там и Болодиса нету еще по всему. То есть у них первый, второй, там где-то четвертый номер Евгений Захаров будет играть. А у Шведов очень ровная команда. И плюс завтра появятся еще Фрис и Биндекранц. И и сказать, уже появился? Что... Был... Ну да, я имею в виду появится а, но... на площадке, за площадкой. И я очень хочу посмотреть на Фриза. Это единственный игрок из элиты, с которым я никогда не играл. Мне очень интересно с ним было поиграть. И я вижу шведов в финале. И я скажу, что даже процентов 30 я им в финале дам. А, Афины, конкуренты или. Ну, в принципе, у них довольно ровная команда, но насколько молодая, я. Молодая, да? Я просто вспоминаю. Она не то, что молодая. Просто получается, что некоторые игроки еще не дошли, как говорится, такие как Поскила или Фелканин. а некоторые уже немножечко прошли точку своего пика. Я имею в виду Олилу, Меликанга, mm -hmm. это Они не те, что были раньше. И остается только вот Лампи, который где-то в центре между всем этим великолепием. И Сайнио крепкий там третий, четвертый номер. Ну, Но, конечно, был бы нутренний. Ну, а да, Россия, в общем, Шведом ровненький, мы и Россия. Ну, Россия без да. конечно. Ладно, Миш, спасибо большое. Спасибо. Было приятно. Взаимно. Это мы запечатлим. спасибо. спасибо. Вот такое было общение с Михаилом Сливаковским игроком сборной Украины. Смотрите, нас дальше будет интересно.